Warm Audio снова у нас в гостях со своим микрофоном. Это WA-67, который является репликой небезызвестного 67-го Ноймана. Давайте смотреть и слушать, насколько этот микрофон смог подобраться к звучанию легендарного оригинала. Друзья, сегодня мы послушаем этот микрофон, сегодня мы рассмотрим этот микрофон, поймем, как им пользоваться и, главное, на чем его мы с вами сможем использовать. Здравствуйте и добро пожаловать на канал «Давай запишем». Здесь мы с вами говорим о про-аудио. Поехали! Давайте разбираться с «послушать». Прежде всего, весь этот ролик, мой голос будет звучать через этот микрофон. 35 дБ усиления, кардиоидная направленность, фантомное питание мы не подаем. Даже несмотря на то, что это конденсаторный микрофон, но все же это микрофон с лампой на борту, и ей требуется дополнительное особое питание, которое она получает через внешний блок питания, идущий в комплекте. Для ролика нам удалось выцепить сразу два комплекта, поэтому я предлагаю именно этот микрофон оставить на стойке. Я в него буду говорить, а вот на примере второго комплекта мы уже и посмотрим, какое богатство мы покупаем из магазина. Так, ну прежде всего нас встречает так называемый Ziploc пакет с всякой макулатурой. Здесь есть и наклейка, здесь есть шилдик небольшой, что микрофон был осмотрен на заводе, когда его выпускали. Он был полностью оттестирован и он готов к работе. Но нас больше интересует, что у нас вот тут находится. Давайте смотреть. Прежде всего это вот такой деревянный кейс. Позвольте. О, какая красота. Не знаю, видите вы ее или нет. Давайте я достану. Кстати, от себя лично, небольшой имхо, микрофон действительно огромный. Он каких-то гигантских размеров. Так что если у вас есть какие-то пунктики, то, вы понимаете. Смотрим дальше. Конечно же, блок питания. Как я уже сказал, этому микрофону не нужно фантомное питание. Этому микрофону нужен блок питания. Выглядит он вот так, с одной стороны, и вот так, с другой стороны. Ей я, наверное, и оставлю к вам. Что у нас еще? Конечно же, по проводам. Для блока питания нужен провод питания, чтобы подключать к розетке. Для блока питания нужен вот такой 7-контактный провод, по которому у нас все пойдет к микрофону и от микрофона. Естественно, что от блока питания к вашей звуковой карте, микшеру и так далее пойдет стандартный 3-штырьковый XLR провод. Крепление. И это достаточно интересно. Здесь есть вот такой крепеж шарнирный, стандартный. И также, помимо шарнирного крепежа, в комплекте мы получаем держатель в виде паука с виброразвязкой. Даже если вы врежете по столу со всей дури или будете топать во время записи, на запись этот топот попадет, но по минимуму, потому что виброразвязка будет нам в этом помогать. Собственно, все. Но, наверное, нужно еще упомянуть, что в комплекте идет резиночка для паука. Потому что эти резиночки, они иногда теряются, иногда они со временем рассыхаются и рвутся. И то, что здесь есть дополнительная резинка, это достаточно удобно. Для тех, кто только недавно вылез из танка, я немножечко поясню. Neumann U67 — это действительно легендарный микрофон, который использовался кучей легендарных исполнителей на их легендарных же записях. Если мы с вами посетим сайт equipboard.com и залезем в раздел с U67, то найдем много чего интересного. У Хендрикса этим микрофоном снимался гитарный кабинет. Битлы записывали бас и гитары. Гилмор писал вокал, и куда же мы без всеми любимого Майкла Джексона. Струнные партии из Билли Джин также снимались U67. И это далеко не все. Просто я сделал такую максимально короткую выжимку из самых ярких и известных имен. Микрофон у нас конденсаторный, ламповый,
и он имеет достаточно широкое назначение. Его можно использовать много для чего. На него можно писать вокал. Как вы убедились из того списка, который я озвучил чуть ранее, его можно использовать и на музыкальных инструментах. Опять же, нам развязывают руки направленности. Здесь они сменные, их всего 3 штуки. Есть кардиоида, есть круг, есть направленность в виде 8. Я предлагаю сейчас сделать небольшую паузу и послушать их, например, до этого. Сейчас и дальше в ролике была и будет кардиоида. Переключимся на круг и послушаем круговую направленность. Вот таким образом звучит круговая направленность. Как вы слышите, комната уже начинает выходить на передний план. Переключимся на 8 и послушаем ее. Направленность в виде 8, грубо говоря, микрофон захватывает кардиоиды и спереди, и сзади. Тоже достаточно интересная направленность, которую можно использовать много где. Давайте вернемся на кардиоиду. Об использовании направленности, конечно же, сейчас для своего голоса и на тестах я буду использовать кардиоиду. Она захватывает все только спереди, и никакой лишний шум у нас в микрофон попадать не будет. На него, как правило, записывают вокал, и чаще всего на студии все-таки используют кардиоиду, где применяют круговую направленность. Например, вам нужно захватить, сразу несколько человек, которые сидят кружком. Какой-нибудь хор или ансамбль. Например, вы ставите вот этот микрофон в качестве рум-микрофона при записи барабанной установки. То есть микрофон, который снимает после звучания комнаты. Круговая направленность в этом вам поможет. И 8 исторически сложилась так, что 8 чаще записывают дуэты исполнителей, или джазовые квартеты вокруг микрофона рассаживают квартет, включают 8 и производят запись. По направленностям, вернее, по частотным характеристикам, давайте посмотрим на графике. Для каждой направленности у нас есть свой собственный график. По частоте это от 20 Гц до 20 кГц. Все вполне стандартно. К направленностям есть также дополнительные помощники, которые позволят нам немножечко развязать руки во время работы. Это, конечно же, срез ненужной низкой составляющей от 80 Гц и ниже. И фиксированное послабление в 10 дБ, если вы записываете чересчур громкий музыкальный инструмент, чтобы не перегружать микрофон по входу. Активируем так называемый аттенюатор и получаем чистую запись. Чтобы заставить этот микрофон звучать в духе старого доброго 67-го Ноймана, команде Worm Audio пришлось тщательно подбирать комплектующие. Начнем, наверное, давайте с капсуля. И это достаточно интересная история, потому что в нем были учтены все малейшие детали, вплоть до точно такого же расположения технических отверстий в капсуле. Плюс он латунный, и это достаточно важно, потому что, как правило, капсули микрофонные современные делаются не из латуни. Здесь у нас латунь, она обрабатывается намного дольше по времени, то есть производственный процесс занимает времени больше, но при этом это положительно сказывается на результат. На этом моменте видео мы с вами вспоминаем, что микрофон у нас сегодня все-таки ламповый. Для него требуется блок питания, который, я повторюсь, идет в комплекте. Вот такой красивый малыш. И, естественно, лампа, которая установлена внутри, это EF86. А я напомню, что EF86 — это точно такая же радиолампа, которая устанавливалась в оригинальный Neumann. Вот такой щепетильный подход к делу. Соответственно, как я уже сказал, нам нужен 7-контактный провод. Как нужен? Он идет в комплекте. Вот так выглядит. Их делают швейцарцы из Gotham Audio. Он позволяет нам не только посылать необходимое напряжение на работу лампы, но и получать сигнал, который микрофон будет захватывать. Конденсаторы, а уж тем более трансформаторы, которые использовались в этой конструкции, также значительно влияют на финальный звук. Worm Audio пользовались такими фирмами, как Landau, Solon и Vima. Конструкция этого микрофона. Очень здорово, что сегодня в наши руки попало сразу 2 подобных микрофона. Я, как какой-нибудь доктор Зло, буду держать его в руках и немножечко поглаживать перед тестом. Да-да, друзья, вы не ослышались, сейчас будет музыкальный тест. Если до этого вы слышали только мой голос, то сейчас мы пригласим наших музыкантов, гитариста и вокалиста,
Каждому будет выдан вот такой микрофон с направленностью в виде кардиоиды. Мы получим 2 независимых трека, которые потом сможем подсвести. Давайте послушаем, что получилось в итоге. Calabrinos came up the phone to let me know you made it home, doing nothing to be wrong with my part-time lovers. If she's with me, I blink their lights to let you know tonight's the night for me and you, my part-time lovers. With the undercover passion on their eyes, chasing love up against the side. We are strangers but lovers by night. No, this so wrong, but feel it so right. Yeah, yeah, yeah. Say do do da do do ba da do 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 ba da do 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 do. Yeah. Do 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 da do do da do do da do. We part-time the lovers. В итоге сидишь, смотришь на этот микрофон и просто поражаешься вот этой обширной работе, которую проделали в Warm Audio. Из современных комплектующих требовалось создать тот самый звук. Я немножечко продолжу свою мысль и скажу, что тех самых конденсаторов, тех самых трансформаторов и так далее, их просто нету в таком количестве сейчас. Склады не завалены, склады завалены навьем. И вот из новых компонентов нужно было создать что-то, напоминающее по звучанию U67. При этом нужно было учитывать все сочетания. То есть тот или иной капсуль с тем или иным трансформатором дает тот или иной звук. И переменных действительно много. И это все учитывалось, и эта работа, она просто поражает. Лично мне звучание микрофона понравилось, но вопрос опять же к вам. Что вы думаете? Удалось ли Warm Audio со своим WA-67 вплотную приблизиться к Neumann U-67? Напишите в комментариях, но при этом учитывайте, что стоимость WA намного меньше оригинального Neumann. Это очень и очень важный фактор. Друзья, настало время прощаться. Я напоминаю, что это был канал «Давай запишем». Я напоминаю, что здесь мы с вами общаемся на тему про аудио. Поставьте лайк, если ролик пришелся по душе, подпишитесь на канал и следите за обновлениями. Я не прощаюсь. Я говорю до свидания. До встречи в следующем ролике. Ты прям кэкнул, прям будь здоров. Короче, я сделаю вот так вот. Лол-кека за. Так, сейчас. Окей. Звук пошел.